Так, как сделать так, чтобы вот эти двери... Вон, слышно, как пластик трещит. Как сделать так, чтобы оно не трещало? Купил, заказал вот такой вот антискрик. Вот такая вот штучка. Она какие-то ворсистая, 6 метров длиной, $10 стоит. И она широкая. Я ее разрезаю на 2 и проклеиваю. Снимаю обшивку и проклеиваю вот это вот все. Это еще не проклеено. Ну и тут так само. Проклею, покажу. Вот, короче, проклеил. О, жалко, не показал как. Отсюда вот так, вот так, вот так, вот так, вот так вниз, сюда. И с другой стороны отсюда и сюда. Вот тут. Вот оно. По бортику. Сейчас мы все захлопываем и проверяем. Так, вот уже все захлопнул. Еще не прикручивал, но проверяем. Вот я давлю. И ничего. Тут у меня нету одной защелки, так что тут где-то что-то может... Ага, и обязательно на вот этих же защелках нужно проверять, чтобы были резиночки, потому что из-за этих резиночек, что их нету, тоже может скрипеть.